Настоящий кошмар пришлось пережить жильцам одного из домов по улице Белой Куна. Их сосед устроил дебош. С ножом в руках он оказался один на один с женщиной и ее годовалым ребенком. Остановить разъяренного мужчину смог только выстрел из стабильного оружия. Полицейские успели вовремя. Родион Ковалев о том, как развивались события. Свой дебош мужчина начал здесь, на 4-м этаже. Вышел из квартиры и стал крушить все на своем пути. Разбил стекла в дверях, раскурочил пожарные щиты, оторвал звонки и не пощадил даже квартирные номера. Разгромив парадную, на лифте он отправился на 12-й этаж, по пути разбив в кабине зеркало и даже мелкие датчики движения на дверях. После вышел на балкон и развел костер. Пытался сжечь свои водительские права и документы на машину. Консьержка, почувствовав запах дыма, вызвала охрану. Тогда вооруженный ножом безумец ринулся вверх по лестнице и добежал до последнего 25-го этажа. Сейчас здесь продолжают работать следователи. Камеру гасим, камеру убираем. Уголовный розыск, все только службы МВД согласовываете, тогда мы разрешаем. Дверь в квартиру буйному соседу открыла молодая мама. Оттолкнув ее, он попытался скрыться от преследователей, сотрудников неведомственной охраны. Внутри в это время находился годовалый ребенок. Он испугался шума и закричал. У полиции не было времени на размышления. Зайдя в квартиру, сотрудники полиции увидели мужчину, стоявшего на кухне и державшего перед собой нож. Полицейские потребовали от мужчины бросить нож, прекратить противоправные действия и сдаться. Мужчина отказался выполнить законные требования сотрудников полиции и с ножом бросился на сотрудников. Полицейские были вынуждены открыть огонь из стабильного оружия. Пуля попала в живот. Пациента доставили в НИИ имени Джанилидзе. Там провели срочную операцию. Тяжелый пациент. У него огнестрельное ранение с повреждением печени, кишечника. Все реконструировано, все кровотечение остановлено, кишечник восстановлен. И сейчас он находится в тяжелом состоянии. Во время задержания при мужчине нашли наркотики. Врачи взяли кровь на анализ. Результат оказался положительным. Нападавший был под воздействием марихуаны. Сейчас полиция выясняет все обстоятельства произошедшего. Собранные материалы по делу передадут в следственные органы. Буйный наркоман прямо с больничной койки, скорее всего, отправится прямиком за решетку. Родион Ковалев, Александр Сокуренко и Оксана Бушмелева. Новости. Телеканал Санкт-Петербург.